Ребята, это пиздец, это что-то с чем-то, блядь. Ты посмотри, какое здорово. Это же, блядь, 5 килограмм, нахуй, езина. Это же надо, как он дал, нахуй. Пиздец не встать. Вот это я понимаю, ребята, рыбалочка, да? Сына поймал, кстати, говоря. Он сегодня говорит, блядь, это ези меня, говорит, вчера заколебали с ходами, блядь. Сегодня я им дам, говорит, просраться, на. Пожалуйста, блядь. Здоровый! Просто нереально большой. Такие нам пойдут. Малышей мы, как обычно, не берем, а этот возьмет.